Всем привет, ребята! С вами я, Тойбонни. И да, у меня вот раньше был скин Тойбонни, а теперь у меня скин Гляделкинсон. Сегодня я вам покажу, как сделать обычный костер, ну, с помощью палки. Да. Погнали! Смотрите, сначала я вырыл яму, но вы можно и не обязательно это делать. Я это специально делаю, чтобы у меня доска прямо не разлазилась. Ну, потому что со статистикой не поспоришь. Там же оттуда будет выходить сквозняк. Ну, вам это не обязательно. Это я для себя. Ставим доску, сюда всего. Давайте поднимемся еще выше. Итак, вот что мы делаем. О, блин, как залагало! Ну все, ребята, вот. У вас тоже так же залагает. Я специально для своей записи сказал, что тут нет. Не, ну, узнал этот секрет я сам дам. Потому что, если это реально происходит. Я в Майнкрафте это провел, у меня также залагало. Но вам не обязательно эту ошибку исправить, чтобы вам не смотреть, как все лагает. У вас также будет лагать. Но оно немного полагает и все. Просто, да, я не хотел вас томить, поэтому приостановил запись. Вот. Всем... Ой, блин, овечка, извини. Всем пока.